На конкурс дети читают стихи. Одиянова Варвара, 11 лет. Автор Юлия Друнина. Зинка. Мы легли у разбитой ели, ждем, когда же начнет светлеть. Под шинелью вдвоем теплее, на продрогшей сырой земле. Знаешь, Юлька, я против грусти, но сегодня она не в счет. Дома, в яблочном захолустье, мама, мамка моя живет. У тебя есть друзья, любимый, у меня лишь она одна. Пахнет в хате квашней и дымом, за порогом бурлит весна. Старым, кажется, каждый кустик беспокойную дочку ждет. Знаешь, Юлька, я против грусти, но сегодня она не в счет. Отогрелись мы еле-еле, вдруг приказ выступать вперед. Снова рядом в сырой шинели светлокосый солдат идет. С каждым днем становилось горше, шли без митингов и знамен. В наступление попал подорший наш потрепанный батальон. Зинка нас повела в атаку, мы пробились по черной ржи, по воронкам и буеракам через смертные рубежи. Мы не ждали посмертной славы, мы со славой хотели жить. Почему же в бинтах кровавых светлокосый солдат лежит? Ее тело своей шинелью укрывала я, зубы сжав. Белорусские хаты пели о рязанских глухих садах. Знаешь, Зинка, я против грусти, но сегодня она не в счет. Дома, в яблочном захолустье, мама, мамка твоя живет. У меня есть друзья, любимый, у тебя лишь она одна. Пахнет в хате квашнёй и дымом, за порогом бурлит весна. И старушка в цветастом платье у иконы свечу зажгла. Я не знаю, как написать ей, чтоб тебя она не ждала.